слова поминания Аллаха, которые произносятся при выпрямлении после поясного поклона. Семи Аллаху лиман хамида. Да услышит Аллах тех или того, кто воздал ему хвалу. Раббана хамд. Хамдан кафиран мубараком фии. Господь наш, хвала же тебе. خوالا многое благая благословенная ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الارض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد اهل الثناء والمجد احق ما قال العبد وكلنا لك العبد اللهم لا مانع لما اعطيت Валя мотыалиманат! Валя Господь наш, хвала тебе, и пусть эта хвала наполнит собой небеса, землю, то, что находится между ними, и все, что еще тебе будет угодно. Ты больше всех достоин восхваления и прославления, лучшим же из сказанного рабом Твоим а все мы твои рабы, являются слова «О Аллах!» Никто не лишит того, что ты даровал, и никто не дарует того, чего ты лишил. И бесполезным перед тобой окажется богатство, обладающего богатством.